на Новорижском шоссе, в 10 километрах от МКАД. Здесь, на территории торгового комплекса «Балтия», расположен шоурум итальянской компании «Кловер». Нас пригласили в гости, давайте зайдем, посмотрим, что здесь интересного. Итак, мы с вами в шоуруме компании «Кловер». Первое, что нас тут встречает, это неповторимый запах дерева и, соответственно, дровяные печи компании «Кловер» для русской бани. Начнем вот с этой. Называется она KLV RT35P. Мощность этой печи 28 киловатт и рассчитана она на парную объемом от 22 до 35 кубических метров. Облицована натуральным камнем, серпентинит. Это каменка. Сюда загружается от 100 до 110 килограммов камня. Каменная облицовка печи аккумулирует тепло и позволяет париться в течение 3-4 часов, обеспечивая оптимальную температуру нагрева банного камня. А теперь топка, сердце печи. Давайте посмотрим. Дверца с большим смотровым стеклом позволяет любоваться огнем, как у полноценного камина. Печь снабжена раздвижным тоннелем для установки в простенок с разной толщиной стен. Здесь достаточно тепло, сниму пальто и мы с вами продолжим. Это печь RT20RV. Мощность ее 16 киловатт. Она рассчитана на небольшую парилку от 8 до 22 кубических метров. Это приблизительно небольшая семья. Это каменка. Загрузка ее от 140 до 160 килограммов камня. Облицована печь натуральным камнем серпентинит. Покрытие печи из натурального камня трансформирует излучение от горячей стали, постепенно отдает тепло и не пересушивает воздух парной. Эта печь прогревает парную в течение часа или полутора, в зависимости от качества дров. Пойдем к следующей модели. Это более мощная модель RT50RV. 40 киловатт. Рассчитана она на парную объемом 30-50 метров кубических. Облицована натуральным камнем. Это талькомагнезит. Выполненный в дизайне радиатор. Давайте перейдем к каменке. Объем каменки у данной модели порядка 250 килограммов. Это печь категории профи. Рассчитана на знатоков банного искусства. Эти модели являются самыми востребованными и подходят не только для семейного, домашнего использования. В парной оснащенной печи RV вполне вольготно может париться большая дружеская компания. Это самая большая и самая мощная печь из представленной модельной линейки. KLV RT100RV 310S. 310S – это модель стали, из которой выполнена топка. Мощность этой печи 80 киловатт, и рассчитана она на объем парной 70-110 кубических метров. Эта печь облицована фресками из камня талькомагнезит. Смотрите, какая особенность. Камень настолько хорошо подогнан, что лезвие ножа, казалось бы, тонкого, не проходит. Еще одна особенность. Облицовка собрана по-сухому. То есть здесь не применяется какой-либо связующий раствор. Внутри каркас и плиты очень аккуратно и красиво подогнаны. Что это дает? Если вдруг, что случается крайне редко, появляется трещина, то такую плиту можно заменить. Сюда загружается полтонны камня. Конструкция банных печей Кловер полностью герметична. Система управления подачей воздуха и рассекатель пламени эффективно передают тепловую энергию для нагрева камня. При этом коэффициент полезного действия максимален – 80%.
Это следующая модель 50 RV310S. Еще раз хочу заметить, что 310S – это модель стали, из которой выполнена топка. Облицовка также здесь из талькомагнезита, но дизайн уже другой. Дизайн называется «Скала». И что самое интересное, вот здесь можно наблюдать саму конструкцию, как печь собирается в сухую, без связующего раствора. Здесь очень хорошо заметно каркас и вся схема сборки этой печи. Давайте рассмотрим ее конструкцию, заглянем в топку, посмотрим в каменку, и я вам расскажу о технических свойствах этой печи. Топка выполнена из нержавеющей жаростойкой стали марки 310S, толщина 5 мм. Это усиленная модель печи, специально созданная для коммерческого использования и допускает режимы работы 20/7, то есть 20 часов в сутки ежедневно. Мощность этой печи 40 киловатт. Рассчитана она на объем парной от 30 до 50 кубических метров. Это каменка. Сюда загружается порядка 250 килограммов камня. Применение новейших технологий в изготовлении камер сгорания печи Кловер не только повышает эффективность теплоотдачи и полного сгорания топлива, но и понижает до минимальных значений вредные выбросы продуктов горения в атмосферу. Это самая маленькая из представленной здесь линейки печей. KLV RT35RV. Сталь также 310S, из которой выполнена топка. Облицована печь камнем талькомагнезит. Сверху расположены чаши, также выполненные из натурального камня, для ароматерапии. Давайте посмотрим каменку. Каменка рассчитана на 160-170 килограммов камня. Загружается все вовнутрь, соответственно, что и создает хороший пар. Мощность этой печи 28 киловатт. Рассчитана она на объем парной от 22 до 35 метров кубических. В данном случае в печи использована жаропрочная легированная сталь 310S. Это дает возможность использовать ее как коммерческую, с жестким режимом работы по 20 часов в сутки без выходных. В шоуруме компании Clover есть несколько действующих моделей печей. Сейчас одну из них мы загрузим дровами, затопим и постараемся ее довести до рабочего состояния. Для этого нам нужно 2 часа. Загружаем дрова, засекаем время и ждем. Два часа прошло, давайте проверим. Ух ты, печь прогрелась. Сейчас прогреем венчик. Так, и последний тест. Давайте попробуем плеснуть воды на каменку. Пар есть. Печь готова, можно начинать париться. На этой положительной ноте мы, пожалуй, и закончим сегодняшнюю программу. А уже в следующей мы обязательно вам расскажем о великолепной мебели и прекрасных интерьерах, представленных здесь, в шоуруме компании Clover. А на сегодня все. Парьтесь с удовольствием и на здоровье.